канале «Хочу на море». У нас начинается новый сезон. Сегодня мы отправляемся в Бангкок, наш любимый Паттайю. Сегодня 13 марта, пятница. Число такое хорошее и день. Пятница. Так что путешествие у нас начинается. Все расскажем, покажем. Может, что-то новое, где-то посетим какие-то новые места. Покажем, как добраться на такси. Приедем поздно, Покажем, автобус да, не ходит. Такси, потому что мы приедем очень поздно, уже вечером. Мы заказали такси через интернет. Ссылочку оставим в описании. Да, ссылку в описании. Так что посмотрите. До встречи! Ну что, мы отправляемся. На улице ветрено. Ура! Я лечу. Ура, я лечу. Ура, ура. Так, там сегодня дождь с утра прошел. Вообще на улице холодно. Что как происходит? Да, посмотрим наш самолет, обзор самолета. Доброе утро. Доброе утро. 14 этаж, пожалуйста, вам по второму проходу будет удобнее. Направо. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А почему там с той стороны? Так, ну что хочу сказать. Самолет огромный. Самолет огромный. Что-то нам сказали бы эту сторону. А у вас какие? У вас какие? Рядом. Я надеюсь. Бронировали рядом. 14 Вообще народу как моя. пока еще мало. Я надеюсь, что больше никто не зайдет. Ага, мы думали, одни будем ехать, да? Оказывается, народ подошел. Вообще приехали с утра в аэропорт. Практически никого не было. Начинает подтягиваться. А народу там мало летит. Полупустой самолет. Пока еще непонятно, осталось еще до вылета полчаса. Посмотрим. Если будут места свободные, можно даже в вип-зале полежать, поспать. Заходить вряд ли. Но все равно, да, ну когда осталось 25 минут, я думаю, вряд ли за 25 минут так заполнится. Ну, обычно самолет да. уже заполнен. А тут так что Да. коронавирус свое делает, наверное, все боятся. Может быть, отменили билеты, полеты. Вообще отдых отменили. Ну, сейчас нас встретят, и на руки возьмут, и отнесут в отель, да. Наконец-то хоть кто-то принят. Каролина. Ну что, мы взлетели. Взлетели резко. И самолет пустой. Мы такого не ожидали. Конечно, можно поспать. Нормально. На улице ветер. Вот народ практически нет вообще. Все, конечно, виноват коронавирус. Не верится, что пустой самолет. Не верится. Я вообще первый раз. Вот так, такое бывает. И Питер. Ну, конечно, нельзя смеяться, потому что ничего хорошего нет. Не весело. Вообще страшно. Да нет, прекрати, Нам не страшно. Пока не страшно.
паника страшная вещь. Вот в чем страшно, что паника. Да. Ну, посмотрим, что творится в Таиланде. Так что, возможно, тоже никого нет Публикуешь там. это видео и как все рванут туда. Ну, посмотрят. Можно ехать, нельзя. Набрали высоту. Все разбрелись, кто куда хочет. Кто-то лежит, Люба там на трехсерийник. И здесь тоже может поправить. То, что красота. Коронавирус всех разогнал, а мы шикуем. Что сказать, не полет, а мечта. Нужно так, как хочешь. В самолете вообще-то человек, я не знаю, в салоне сколько человек, ну 10 максимум, да, на один отсек. В принципе, нам дают позавтракать сегодня утром и прилетим в 8 вечера. Вот нам дают поесть. Мы заказали кошерное питание. Сейчас посмотрим, что нам дают. Очень любим всегда пить томатный сок. Он очень вкусный. Почему-то в самолете. Но мне хочется покупать. Так, что нам сегодня дают? Я для себя как отдельно сидишь. О, как вольготно. Сидим. Мы заказали кошерное питание. У нас сегодня что сюда входит? Гречка с филе судака. Дальше идет хумус классический. Закуска из семги. Это так ничего так. Так, закуска с маринованных овощей. Вот. Зефирка, булочка. И что еще? Ягоды, перетертые с сахаром, свежие. Посмотрим, попробуем. Так, ну вот так выглядит кошерная еда. Так что, если хотите, заказывайте через сайт. Сразу указывайте при заказе билетов кошерное питание. И вам прилетит. Специально для вас в такой коробочке. Вообще классно. Все очень вкусно. Так, смотрим салон самолета пустой. Вот там Сереж сидит вдалеке. Олег. Вот, ну, несколько человек на весь салон. Вот так вот в масках сидят. Кто-то боится вируса. Вот так можно поспать здесь. Вот так раз. Как замечательно. Ну, здесь народу побольше, они все спят. Все улеглись спать. У нас совсем мало. Здесь побольше народу. Какой красивый закат. Это просто красота цветов. Такая красивая палитра. Уже внизу города видно. Так что скоро подлетим. По времени 4 часа разница. Сегодня еще напомню, 13 марта, пятница 2020 года. Ой, так, ну что, одеваем маски. Вообще народ немножко появился. Все в масках. Это даже теплее. Любу срочно. Оператору надо одеть. Так, ну теперь так мы выглядим. Теперь как все. Теперь как все выглядим. Сразу видно, что мы из Москвы приехали. Да, да. Ну, в первую очередь безопасность. Просто смешно, в Москве на самом деле очень жарко, поэтому мы снимаем маску. Спасибо, до свидания. Спасибо.
Спасибо. Я нашего сняла на память гендерного. Гендерного, да. Оператору надо маску снять. Я буду ассистент оператора. Да, да. Спасибо. Можно загнать. Прям как в бане. Да, да, как в бане. Здорово. Сейчас вот так. Все вирусы погибают в такой бане. Да. Надо было шорты одеть сразу. Ну, сейчас будет комфортно в аэропорту. Нас, надеюсь, встречают. Сейчас нам надо в первую очередь найти обменник. Так что мы пойдем, скорее всего, на цокольный этаж. Да, вы меня ведите, что, чего и как. Поменять деньги надо. Такси у нас стоит, по-моему, 1300 бат. Поэтому сейчас будем менять. Да, будем искать. Ну, здесь, конечно, обменники вот при сразу при входе. Да, да, более, конечно, высокий, невыгодный курс. Так, ну это вход уже на эту, на паспортный контроль. Да. Все, сюда вот нам вход, да. Да, да, всегда оттуда. Ну, значит, приземлились это раз здесь. Выход Д. Вот. Визу мы заполнили в самолете, так что сейчас не надо заполнять. Типа самый умный. Да, да, самые Здесь снимают шустрые. причину. Ну все, тогда прервемся. Так, обменники все закрыты. Мы приехали по бангкокскому времени 20:30 где-то. Да, по тайскому. Уже вечер. Смотрите, аэропорт практически пустой. Многие в масках ходят. Я думаю, что это бесполезно. Так, идем за багажом. Сейчас заберем багаж и пойдем искать обменник. Скорее всего, на цокольном этаже. Вот наш тоже чемодан едет. А этот красный, бедненький, вверх ногами кинули его. Похоже, его бросали, наверное. Ну что делать? Такая наша планета. Чемодан. Ага. Давай лови. Арса. А, Урса наш. Понятно. Наш родная. Арса родная. Вот и наш едет. Да, аэропорт пустой вообще. Побелись, нормально. То ли холодный, ага. Так, ну чего? Идем искать обменник. Поздно приехали, многие обменники закрыты. Заодно покажем остановку, как на автобусе доехать, где нас будет встречать на такси. Такси заказали через интернет. Возможно, покажем, где уличная еда находится здесь. Фудкорт. Следуйте за нами. Так, вот спускаетесь на этаж ниже. На этаж ниже придет 7-й выход. Дальше идете к 8-му выходу. Получается, цокольный этаж. Идем вот аэропорт стритфуд. Там будет остановка на автобус до Паттайи. Да, как раз Но отсюда. ходит он до 10 вечера, 10 последний. Поэтому мы не успеваем, заказали такси. Вообще, смотри, 22:00. А, Хуакин идет. Видишь, на Хуакин. Окей, на Паттайи все. Паттайя, все. А Паттайя здесь? Ну да, Паттайя. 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 22. 130 бат. Так, а вот. А сколько времени? Сколько? Время 21:20. Могли бы на автобус успеть последний. А интересно, работает сейчас 21:20. Уличная еда его тоже закрыта. Фудкорт аэропорта. О, работает. Берете деньги, кладете на карту и потом расплачиваетесь.
в принципе, цены Попить очень нельзя, с доступны. собой взять Вообще, это, да? смотри, супы 55, 60 рублей. В принципе, как в городе, как Взять бы с собой, говорю, вот этот шейк, не успеем. там. А мы еще деньги не поменяли. Времени нет. Дальше от 8-го выхода надо спускаться ниже, вниз. Там будет хороший дешевый обменник, но тоже не знаю, работает или нет. Супер Рич, говорит, хороший, с хорошим курсом. Какие интересные эскалаторы. Мы так торопимся, потому что нас, я думаю, ждут уже Такси где-то ждет у третьего выхода. ждет. И тут еще, кстати, спуск в метро в Бангкок. Если кому-то в Бангкок надо, сюда спускайтесь с 8-го выхода вниз. И можно дойти до метро и ехать в центр Бангкока. Да, в сторону. Вот здесь надо красную вывеску смотреть. Аэропорт Райл Линк. А вот в метро, если кому нужно, поворачивать налево и до центра Бангкока. Так, обменники тоже здесь. Лёх. Так, метро вот чуть-чуть вперед и налево. А с этой стороны обменники должны быть. Ищем Супер Рич. Exchange. Говорили, они в основном в этом время закрыты. Поэтому сейчас попробуем найти какой-то. Вот Супер Рич, это тут хороший курс. Ну, закрыт. Это там по грабительскому курсу менять. А вот какой-то обменник еще. Вот еще Супер Рич, смотри. Вон там, какой здесь, посмотри. Или это что-то продают. Доллар 31, евро 35-10. О, уже нормальный Уже курс. выше. А там был 33. Да. Это получается А здесь какой? 3300 за 100 евро. А здесь Так, выше 35, намного. 10, 35, 35. Вот смотрите, курс сравнивать. Вот это говорит самый хороший Так, обмен. евро, вот получается 35-10 за 100 и 500 А там сколько? евро. А там, по-моему, за 500. Так, вот, конечно, нашли более выгодный. 100-500 меняет 35-10. Ну, вообще отлично. Но, извините, тоже получается 200 бат терять. Зачем, если можно спуститься вниз и взять более по выгодному курсу. Меняем 400 евро, так как нам надо будет заплатить за отель и таксисту. Я сказала 1300 бат, но вроде как Серега договорился за 1200. Так что исправляю. Так, вот кому интересно, поменяли 400 долларов. Получилось 12 620 бат. За доллары, за 100 долларов 150 меняет. Вот разные, немножко там отличается курс. За 100 31,55, за 50 31,50. Ну, на 5 рублей, на 5 бат разница. Вот. Теперь мы меняем еще 400 евро. Так, мы меняем 470, да? Да, Сереж? 470 меняем. Нет. У меня что-то светило. Высветилось. Так, сейчас посмотрим, сколько нам дадут. По какому курсу. วันนั้นตักได้เอาเกรดฉีดเลยไม่เอาฉีดมันโดนฉีดปกติก้อนเสร็จนี่เหรอมีคนบอกมันเป็นกฎนะว่าจะตีพวงเงินให้มันบอกใส่เลยใส่เลยใส่เลย Так, сколько получилось? 14,040. 14,040 за 400 евро. Что они выбирают курс, если разная валюта, значит разный курс считают. Вот такие вот денежки. Ну все, сейчас поднимаемся вверх, ищем такси. А здесь вот еще один
Обменник этот мы уже смотрели, вот напротив Валю. В принципе, тоже обмен нормальный. За $100 31,55, за 100 евро 35,10. Смотри, такой же курс, как и там, 35. Если 50 евро, получается на 5 единиц меньше. Так, вот там мы меняли. Здесь вот вход в метро. Здесь валидаторы. В принципе, вот с той стороны надо зайти, купить жетоны. И билеты, да, не продают. Размен денег. Размен денег вот здесь. Многие думают, что это касса. Это не касса. Вот они. Стоят тикет. Вот они продаются билеты. Но здесь тоже можно купить. И здесь можно купить то же самое. Переводим на английский. Ты перевел на тест. Я перевел на английский, честно говоря. Вот отсюда стартуем и до конечной, не доезжай конечной, потом, может, туда поедем, будем билет покупать, все покажем. Все, побежали. Нас такси ждет. Да, мы побежали. Мы сегодня путешествуем не одни. С нами подписчица наша. Да, бежим. У нас кто ходит в основном? Тайцы и китайцы. Вот. У нас третий выход. Вот, скорее всего, что вот наш таксист ждет. Сережа. Вот наш таксист. Нас ждут. Савадикап. Так, получается, мы идем выше. Мы, смотри, выезжали обычно, Сереж, с верхнего этажа, правильно? Сейчас обратно туда идем. Сейчас поднимаемся. Посмотрим, на какой этаж. Вот это наш транспорт. Toyota Camry должна быть. Да, вроде Camry. С комфортом вроде. Багажник большой. Ну да, должно влезть. Что, на два большие, один поменьше. Что так, наоборот. Загружаемся. Летим в Паттайю. На коленочки возьму. Ничего нет. Да боком пойдет нормально. О. Все. Рассаживаемся. Ау, ну, с другой стороны. Не, посади здесь. Я все путаю. Не хочу к водителю звониться, получается. Где 7-Eleven даже на парковке. Сколько времени? 15 действий. Ночью мы еще не снимали. Записали. Едем по Бангкоку на трассу. Туннель сделали, раньше туннеля не было. Ремонт был, просто построен. Паттайя с ночью. Приехали мы в наш любимый отель Гранд Жамтьен Пэлас. Днем снимем потом, как он выглядит. Первое боевое крещение у меня. Люба, жена, вернулась. Вот у меня вапка с разбитыми ногами. Вот у нас электрокар есть. Польская. Кто на них ездит, неизвестно. Скользкий причал. Я наступила и поехала, как на санках. Полиция приехала. Как раз впереди. Отпраздновать приезд. Вышли с нашего Гранд Жамтьена. Нас преследуют уже собаки, унюхали, что у нас бутерброды есть. Вышли на пляж.
Хотим немного отметить первый день приезда. Вода теплая, классная. Теплая. Вообще шикардос. До персика найдем. Найдем до персика. Собаки не отстают. Друзья, подписывайтесь на канал «Хочу на море», ставьте лайки, оставляйте свои хорошие комментарии. До новых встреч. Всем пока!